Здравствуйте, друзья! Сегодня хочу поговорить с вами о самостоятельной намотке на бобины 16 мм. Если у вас с двухсторонней перфорацией проблем нет, двухсторонняя перфорация и неважно, как вы ее намотаете, так намотаете или так намотаете, неважно. В кинокамере вы всегда ее установите правильно. Сейчас я вам кинокамеру подтяну сюда. В кинокамере у вас всегда вы сможете установить либо так, если она у вас даже так намотана, да? Единственное, что у Красногорска есть отверстие, которым только можно одной стороной установить. Где логотип он должен быть всегда сверху. Даже если вы в темноте заряжаете, вы просто почувствуете его. Значит, она должна быть логотипом кверху. И вы обязаны намотать, вот как вот здесь вы видите стрелочка, чтобы у вас пленка вот так выходила. Если вы намотали, если вы намотали так, и она у вас не одевается, значит у вас логотип снизу. Если вы снизу, если вы оденете уже потом логотипом кверху, но намотана у вас неправильно, эмульсия вы всегда наматываете внутрь и когда вы ее зарядите сюда да, эмульсия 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 она у вас получится внутри то есть она будет смотреть не на объектив как положено да а наоборот почему это говорю? чтобы предостеречь вас от неправильной зарядки именно с, когда вы заряжаете самостоятельно делаете намотку вот, вот с подобных вот коробок да так здесь у нас вот 1 r это обозначает что у нас и здесь 1 r Бывает написано другое обозначение, другое. То есть другое обозначение. Ну, если у вас обозначение 1R, но оно всегда такое, в принципе. Ну, в основном встречается редко, когда один с другим. Извините, я не могу вспомнить. Может, вы знаете, напишите, пожалуйста. В общем, если у вас 1R, а не 2, значит, у вас односторонняя перфорация. Выглядит она вот сейчас побольше, побольше кусочки. Да тут я уже начал, знаете, это мудрить, мастерить, чтобы вам объяснить. Ну, вот просто для того, чтобы узнать, как у вас намотана здесь кинопленка, здесь или здесь, неважно, вы в темноте сделайте себе вот такой вот срез. Срез там, где у вас там, где у вас начало вот у вас пленочка. Возьмите, сделайте срез. Какой-нибудь косой, стрелочку или еще что-нибудь. Потом немножко отмотайте и отрежьте. И у вас получится вот либо такой кусок. Либо... Либо либо... Сейчас я что-нибудь вам здесь срежу, покажу. Либо у вас может получиться вот такой вот. Но... Я если у вас один R, у вас всегда получится вот такой вариант, не такой, а вот такой. То есть вот это вот начало, а это как бы середина, да? Это откуда мы срезали? Вот допустим, вот у вас кусочек был вот так вот, и вы его срезали в темноте. Сначала косой, потом прямой. Все. Такой вариант у вас будет, если у вас э, перфорация намотана по-другому. Ну, я имею в виду бобина намотана по-другому. Но, скорее всего, что там, где обозначение 1R, что здесь, что здесь, у вас намотка будет вот такая вот. Почему нужно быть внимательным, когда вы сами наматываете с этих бобин? Дело в том, что э, вот 1R это у нас уже с односторонней перфорацией для зарядки в кинокамеры профессиональные. Там, где у вас может поместиться 122 метра. Вы просто в темноте вы вынимаете эту значит, упаковочку, да, и рулон этот кладете в кассету, и вы заряжаете, у вас все. То есть у вас тут уже начало. Да, вот бобина, вот у вас тут начало. И тут начало, не внутри начала у вас, а снаружи. Если вы наматываете самостоятельно на бобину, которая у вас идет с кинокамеры, то вы как бы это начало сматываете уже внутрь и выходите наружу уже концом. Ну, я имею в виду с точки зрения перфорации, стороны перфорации. Вот вы ее, когда обрезали, у вас получается, что... Так, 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 чтобы не запутаться. Это у нас правильное, это у нас, делаем так, неправильное. То есть, когда вы... Сейчас вот здесь вот. Вот. Тогда у вас получается вот такая ситуация. Если, когда вы смотали ее, вот она у вас была вот так намотана, вы ее сматываете, наматываете сюда, и она у вас получается вот перфорации, И потом вы отрезаете, например, у вас остается там какое-то количество пленки, и здесь у вас, допустим, там 15 или 30 метров, сколько вам нужно. После этого вы пытаетесь зарядить ее в кинокамеру. Вот таким вот образом, да. Сейчас я вам покажу. Я уже снимал видео, просто не объяснил подробно. Теперь хочу объяснить подробно, потому что ну, это нужно. Теперь, когда вы, вот даже по схемке, как здесь указано, вы пытаетесь вставить пленку, да, чтобы она у вас пошла эмульсией на объектив. Вот так вот. И обнаруживаете, что у вас перфорация находится сверху, а она должна быть снизу. Вот там у нас, видите, грейфер, он внизу. Он внизу. Вы что делаете? А, ну не так, ну значит перевернем. Переворачиваете пленку. И у вас как бы уже перфорация снизу. Вы пытаетесь ее зарядить. Вы ее запускаете в фильмовой тракт. И у вас получается, что теперь что? Сажевый слой у вас смотрит на объектив. Не эмульсия, а сажевый слой смотрит на объектив. Поэтому когда вы начинаете что-то снимать, мы сдаем на проявку, а у нас получается, что почему-то кадров нет. Либо если было там яркое солнце, они как-то могут еще пробиться сквозь этот, они реально пробиваются. Какой-нибудь фонарик сейчас возьму. Вот видите, да? То есть... Они пробиваются через, вот видите, светодиоды видны даже. Сейчас немножечко притемню, чтобы было видно. То есть изображение, в принципе, получиться может. Это я вам говорю из практически из практики. И потому что я сегодня проявлял такую пленку. Изображение есть, но оно, вы понимаете, оно совсем не то, что нужно. Потому что здесь очень сажевый черный свет. Ну, нагрелась фонарика. Повело пленку. Значит, еще раз. Вы зарядили вот таким вот образом. И у вас пошла... А, вот так вот мы. А, ну да. Вы зарядили, и вы думаете, что это правильно. Нет. Это вы как бы смотали на как будто бы на подающую, ой, на приемную катушку. А вам нужно снова перемотать вот эту пленку, которую вы уже намотали. Ее нужно перемотать еще раз уже на приемную катушку. Потому что иначе у вас так не выйдет. У вас перф... либо перфорация, если эмульсия у вас на объектив, значит перфорация сверху. Камера не потянет. Если вы переворачиваете таким образом, у вас. Перфорация внизу, как, как как положено, но у вас тогда эмульсия смотрит не на объектив, а сажевый слой смотрит на объектив. Поэтому вы можете проверить, если вы ее сюда вставите, да, на место на место приемной катушки в кинокамере, то вы увидите, что у вас эмульсия снизу, э, в смысле у вас перфорация снизу, эмульсия, которая Могла бы быть, да, она смотрит на объектив, но она в положении конца. Это конец пленки. Поэтому вам нужно зарядить в другую катушку и с этой катушки перемотать на эту. Тогда у вас получится вот такой вариант. У вас получится вот такой вариант. Тогда вы устанавливаете ее так, как у вас на схеме нарисовано, да. И смотрим, что перфорация снизу. Эмульсия у нас смотрит на объектив, когда мы ее зарядим. Сажевый слой смотрит в обратную сторону. Это важно, потому что они, вот эти вот намотки, они уже предназначены. Это, как, это подающие. Это одевается сразу на подающую. Не на приемную, на подающую. И когда вы сматываете еще раз повторюсь да когда вы сматываете себе ну, на свою катушечку для того чтобы снимать вы как бы ее уже как бы не подсознательно наматываете и эта катушка становится у вас приемной приемной с намотанной на которой уже конец пленки а вам нужен конец вернуть назад только уже на вот эту катушку. То есть вот повторить то же самое, только уже на другую катушечку. И все, тогда у вас все будет хорошо. И я надеюсь, правильно объяснил. Ну, сейчас попробую еще. Так, так, как бы еще подоходчивее объяснить. <к propriety> Наверное, так мудрено объяснил. В общем, ребята, для того, чтобы вы не сомневались, когда вы открываете коробку в темноте эту или эту, обязательно в темноте. Срежьте сначала уголочек, срежьте вон, начало этой пленки, а потом вот так. Если у вас вот такой вариант, вот такой вот вариант, эмульсия тут, уголочек у вас, грубо говоря, смотрит в сторону объектива, да, ну, в эту, короче, в левую сторону, а перфорация снизу, значит у вас это на подачу. И когда вы смотаете ее на какую-то бобиночку, то она уже получится как приемная, не как подающая, потому что вы не можете подающую на подающую намотать. Обязательно нужно, если вы смотали сюда, вам нужно обязательно потом перемотать на другую катушечку, чтобы именно она была уже подающей надеюсь, объяснил то, что через сажевый слой проходит, то да. Изображение проходит реально, потому что я только что, только что проявил кинопленку, там изображение есть. Да, оно очень-очень слабое, оно есть, оно очень-очень слабое. Именно с Фуджи, вот, с Фуджи 160, это 500, а то 160. -е. И Кадры бы получились, если бы она была правильно намотана. Она должна быть вот так вот намотана. Вот таким вот образом. Перфорация внизу, эмульсия внутрь идет катушки. Вот таким вот образом. То есть, если даже вы намотали, возьмите в темноте. И пощупайте. Я всегда беру на язык. Не отравился за многие десятки лет. Не отравился ни разу. Не заболел ничем. Если липнет, значит эмульсия тут. Пальцем провели. Чувствуете перфорация снизу. Значит у вас вот как она сейчас. Вот намотана по часовой. Это значит правильно. Вы ее тогда смело можете вставлять в кинокамеру, если вы, ну, как многие я знаю, заряжают именно в темноте. Потому что пленка очень дорогая и полтора метровыми метровыми кусками не хочется жертвовать. И вы уже заряжаете в кинокамеру. Как заряжать кинокамеру? У меня там недавнешнее видео я показывал. Для того, чтобы проверить, все ли у вас в порядке. Это уже другая тема, имею в виду. Автоматика, конечно. Ну, тут надо неправильно немножко. Можно было вырезать, она заряжает. Может зарядить автоматика. Не всегда, но я не люблю эту автоматику. Зря они ее сделали. Как я смотрю в Кайноне в Болексе, там, конечно, все это сделано намного лучше. Все, вот смотрите, вот она у вас пошла на приемную бобину, она у вас всегда, если вы неправильно намотали, если вы неправильно что-то сделали, она у вас не намотается, вот как сейчас. Потому что у нас ролик крутится всегда по часовой, видите, да? Иначе он в обратную не сможет намотать. И если у вас эмульсия оказалась внутри, вот так вот, да? Значит, вы все правильно сделали. Если же у вас намотка получилась вот такая вот, значит у вас у вас значит в фильмовом канале импульсия была в другую сторону, понимаете, да? Ну то есть вот вот такой вариант у вас значит был. Если вы это намотали, у вас получилась вот такая ситуация. Значит у вас неправильно то есть вроде бы как перфорация снизу, все, но если эмульсия у вас на приемной в итоге после съемки вы заметили, что эмульсия у вас сверху, понаружу вернее, то у вас значит был вот такой вариант зарядки. Вот такой зарядки вариант. И, естественно, у вас изображение как бы у вас просвет был с этой стороны, и изображение у вас может быть, может быть получится, но еле-еле и -еле со всеми вытекающими, как говорится, искажениями цветов. Ну, самое главное, что экспозиции то не будет. Все, друзья, надеюсь, если вам вас не затруднит, можете подписаться или там лайк поставить. Ну, это так по желанию. Всего доброго, до свидания.